Дорогие мои друзья, малыши и взрослые, вы любите читать книжки, настоящие, с красивым переплетом, шелестом страничек. Вот и я люблю читать, да и вам советую. Книги вам поведают, что такое дружба, настоящие друзья. Как важно помогать людям, что такое добро и зло, мир, любовь и счастье. Я очень рад, что мои друзья, малыши и взрослые, приняли участие в таком замечательном волшебном проекте, чтобы привлечь внимание к чтению волшебных, мудрых книг. Друзья мои, сегодня все вместе мы прочитаем русскую народную сказку «Морозко». Усаживайтесь поудобнее. Чудеса начинаются. Жили-были старик со старухой. У старика своя дочка, у старухи своя. Своя дочка старуха нежила, голубила. А старикову дочку не взлюбила, всю работу на нее взвалила. За все ее ругала, бронила, досыта не кормила. Она ни от какой работы не отказывается. Что велят делать, все сделает. Люди на нее смотрят, нахвалиться не могут. А старухиной дочке только и говорят: вот она, ни ткаха, ни пряха, вот она, ленивица-бездельница. Старуха от того еще злее становилась, только и думала, как бы падчерицу совсем погубить. Вот раз поехал старик в город на базар, а старуха за своей дочкой сговаривается. Тут-то мы, ей ненавистные, живем сосвету. Кликнула старуха девушку и приказывает: ступай-ка ты в лес за хворостом. Да у нас и без того много хворосту, отвечает девушка. Закричала злая баба, затоптала ногами, накинулась на падчерицу и выгнала ее из избы. Видит девушка, делать нечего. Пошла она в лес, а мороз так и трещит, а ветер так и воет, а метель так и метет. Старуха со своей дочкой по теплой избе похаживают. Одна другой говорят: не вернется постылая назад, замерзнет в лесу. А девушка зашла в лес, остановилась под густой елкой и не знает, куда дальше идти. Вдруг послышался шум да треск. Скачет морозка по ельничку, скачет морозка по березничку. С дерева на дерево поскакивает, похрустывает да пощелкивает. Спустился он с елки и говорит: здравствуй, краснодевица, зачем ты в такую стужу ко мне в лес забрела? Выслушал ее морозка и говорит: нет, краснодевица, не за хворостом тебя сюда прислали. Но уж коли пришла в мой лес, покажи-ка мне, какова ты мастерица. Подал ей кудели да прялку и приказал: напряди ты из этой кудели ниток, вытки холст, а из холста рубаху мне сши. Сказала ты морозка, а сам ушел. Не стала девушка долго раздумывать, сразу за работу принялась. Застынут у нее пальцы, она подышит на них, отогреет и опять работает. Так всю ночь и не разгибалась, об одном только думала, как бы лучше рубаху сшить. Утром возле елки снова шум да треск послышался. Морозко пришел, взглянул на рубаху, похвалил: ну, красная девица, хорошо ты работала. Вынес тут Морозко большой кованый сундук, поставил перед девушкой и говорит: какова работа, такова и награда.
После того одел он девушку в теплую шубку, повязал платком узорным и вывел на дорогу. «Прощай, красная девица! Здесь уж тебе добрые люди помогут, до дому проводят!» Сказал и исчез, как будто и не бывало. А в это время старик домой вернулся. «Где моя дочка?» – спрашивает. «Она еще вчера в лес за хворостом ушла, да вот не вернулась». Встревожился старик, не стал распрягать лошадь, поехал скорее в лес. Глядит, возле дороги его дочка стоит, нарядная и веселая. Усадил старик ее в сани, Морозу в сундук с подарками туда же взвалил и повез домой. А злая старуха с дочкой за столом сидят, пироги едят и говорят: «Ну, живая, а она домой не вернется, одни косточки старик привезет». А собачка возле печки потявкивает: «Старикова дочка дорогие подарки везет, а старухину дочку никто замуж не возьмет». Мяф! Старуха и пирожки собаке бросала, и кочергой ее била. «Замолчи, негодная, скажи лучше, старухину дочку замуж возьмут, а старикову дочку неживу привезут». А собачка, знай свое, твердит: «Старикова дочка дорогие подарки везет, а старухину дочку никто замуж не возьмет». Тут ворота заскрипели, дверь в избу отворилась, и вошла девушка, нарядная да румяная. А за ней люди большой сундук внесли, весь морозными узорами украшенный. Кинулись старуха и дочка ее к сундуку, стали наряды вытаскивать, разглядывать, на лавке раскладывать. Стали выспрашивать, от кого такой богатый подарок получила. Как узнала старуха, что Морозка девушку наградила, забегала по избе, закутала потеплее свою дочку, сунула ей в руки узелок с пирожками и велела старику везти ее в лес. «Она два таких сундука притащит». Привез старик ее в лес, оставил под высокой елью. Стоит она, по сторонам озирается, ежится да бронится: «Что это Морозка так долго не идет? Куда он такой-сякой запропастился?» Тут послышался шум да треск. Скачет Морозка по ельничку, скачет Морозка по березничку. С дерева на дерево поскакивает, похрустывает да пощелкивает. Спустился с елки и спрашивает: «Зачем пришла ко мне красная девица?» «Или сам не знаешь», — говорит девчонка, — «за дорогими подарками пришла». Усмехнулся Морозка ему: «Покажи-ка сначала, какова эта мастерица. Свяжи мне рукавицу». Дал ей спицы да шерсти клубок, а сам ушел. Старухина дочка спицы с ней кинула, клубок ногой отбросила. И что придумал старый? Где это видано, где это слыхано, в такую стужу вязать? Этак и пальцы отморозишь. Поутру затрещало, захрустело, Морозка пришел. «Ну, красная девица, покажи, как ты мою работу справила». Накинулась на него старухина дочка: «Какая тебе, старый дурень, работа? Или ослеп, не видишь? Озяблая тут тебя дожидаючись, чуть жива». «Ну, какова работа, такова и награда будет», — молвил Морозка. Тряхнул он бородой, и поднялась тут вьюга до метель. Все тропки, все дороги замело, а Морозка исчез, будто его и не бывало. Побрела старухина дочка без пути, без дороги, и зашла в глубокий овраг. Там ее и завалило снегом. Поутру старуха чуть свет растолкала старика, разбудила, приказала за своей дочкой в лес отправляться, а сама принялась пироги печь. Собачка под лавкой сидит, потявкивает: «Тяв-тяв! Старикова-то дочка из лесу не придет. Замолчи, негодная, ешь пироги, да не говори эдак. Скажи лучше, старухина-то дочка дорогие подарки привезет, а старикова-то дочка жениха не найдет». Собачка пирог съела и опять свое: «Тяв-тяв! Старикова-то дочка замуж пойдет, а старухина дочка из лесу не придет. Тяв-тяв!» Сполошилась баба, кабы и вправду чего худого с моей дочкой не приключилось, кабы в пути дорогие подарки не растеряла. Побегу-ка я вслед за стариком.
Накинула она шубу и побежала к лесу. А метель еще пуще воет, еще пуще крутит. Совсем дорогу замело. Сбилась злая старуха с пути и завалила ее снегом. Старик поискал старухину дочку в лесу, да не нашел. Вернулся домой, и старухи нет. Собрал он соседей. Принялись все старуху и ее дочку искать. Искали, все сугробы перерыли, а так и не нашли их. И стал старик жить вдвоем со своей дочкой. А как пришла весна, посватался к ней добрый молодец из кузницы кузнец. Сыграли они свадьбу веселую и стали жить в любви да согласии. И сейчас живу. Тут и сказочке конец. А кто слушал, молодец.